Всем привет, с вами Никита. Мы на море. Я на море. Здесь вот, даже не видно название. Вон там вот, вон там. Да, что мы, идем гулять. Ой, иди быстрее. хрень будет сейчас гулять тут, вот тут. Вон дракончик, фонтанчики пускай. Машина как в городе. Отойдите, а машина вообще пытается выехать. Вон там машина выезжает. Так, ладно. Да гуляем, шо Мы ж по набережной пойдем. Мы, короче, наверное, по набережной пойдем. Я включу запись, потом, когда до набережной найдем, тут плохо слышно и народу много. В общем. Вот такое море тут. Горы, солнце, пляж, вода. Сетка. Мы туда пойдем сейчас прямо. И там я буду снимать тоже.